магазине на кассе впереди меня стоит девушка с маленькой девочкой. Не знаю, сколько лет. Я в маленьких девочках не разбираюсь. Просто маленькая такая. Стоит, вертится во все стороны. Скорее всего, 6-7, а может и 5. Дальше диалог. Варя, ты почему Марка побила? Я не побила, мам. Я его обезвредила. Марк– энергичный вампир. А энергичного вампира надо обезвредить, мама. А то тебе же хуже будет. Какой вампир? Может, энергетический? Не знаю, кто такой энергетический, а энергичный– это кто тебе врет, что у тебя на колготке дырка. И пока ты ногу рассматриваешь, котлету твою ест. Знаешь, как быстро ест? Энергично. Варя, а зачем его дубасить-то? Сказала бы Ане Александровне. Она бы его поругала. А затем, мама, что с энергичными вампирами нужно разбираться самой, а не ждать откуда-то помощи. А то так всю жизнь без котлеты просидишь, колготки разглядывая. Автор Ксения Полежаева.